Выдачу справки о месте пребывания изменения в закон об оккупированной территории предписывает в день подачи заявления и на основании одного единственного документа – паспорта гражданина Украины. Эти поправки в закон были приняты еще в мае, а вот на практике действовать начали лишь сейчас, и то с пробуксовками. Например, в Святошинском управлении Государственной миграционной службы города Киева, куда мы точно так же ходили полмесяца назад, выдачу справок переселенцам не начали до сих пор. Сотрудница ведомства прямо говорит, что норма закона не так просто применяется можно у вас получить справку для крымских переселенцев о месте пребывания? Ну, мы пока сейчас в этапе разработки, если честно. Потому что нет руководителя. Уже просто один человек сюда обращался, но на самом деле я пока не могу учебы, я не знаю, основания. Она советует нам прийти за справкой через два дня. Якобы к тому времени все неясности для нее должны проясниться. Пока на данный момент я вам предлагаю обратиться в четверг. В четверг, в 10 утра. Да. Спасибо большое. Зачем чиновники создают себе такие проблемы, непонятно. Процесс выдачи справки очень четко прописан как в самих поправках к закону об оккупированной территории, так и в приказе Министерства внутренних дел Украины номер 997, который вступил в силу еще 17 октября и которым утверждался порядок выдачи справки. В приказе четко указано, что для получения справки о месте пребывания гражданину, приехавшему с оккупированной территории, необходим лишь паспорт и заявление, образец которого также утверждался этим приказом. Однако напомним, что две недели назад в прошлый наш поход за справкой нам ее выдачи отказали, потребовав пакет документов, который законом не предусмотрен, и оплату госпошлины. То есть крымчан, граждан Украины, приравняли к иностранцам, которые также берут в миграционной службе справки о месте пребывания. Тогда же начальник департамента миграционной службы Украины Алла Чередниченко пообещала нам, что в ближайшее время сотрудники службы с новым законодательством ознакомятся и путаницы не будет. Просто наши сотрудники путают два термина. Есть два термина место, – место пребывания, которое регулируется законом про свободу пересувания, это вильный выбор места проживания. И второй термин – это место пребывания для крымчан, которое регулируется законом про обеспечение прав и свободы граждан Украины, которые проживают на тимчасово окупованной территории. Я думаю, что мы доведем это все до наших сотрудников, и все будет нормально. Однако спустя две недели ситуация изменилась лишь отчасти. В Святошинском управлении миграционной службы, например, хоть и раз Забрались, за какими справками ходят к ним крымчане-переселенцы, но продолжают отправлять их в отдел оформления места пребывания мигрантов. А это совсем другой тип документа, который к переселенцам никакого отношения не имеет. Также отметим, что здесь до сих пор не обнародован образец заявления для получения справки. Для того, чтобы получить справку у крымским переселенцам в место пребывания, им нужно первое обратиться в миграционную службу, написать заявление, образец которого должен быть в миграционной службе на специальных информационных стендах. и подать паспорт гражданина Украины Поскольку таких образцов мы на информационных стендах так и не увидели, считаем важным разъяснить. Для получения справки о месте пребывания, согласно поправкам в закон об оккупированной территории, необходимо заполнить в управлении госмиграционной службы вот такое заявление. Внимательно изучите бланк, чтобы вам не всучили бумагу для иностранцев-мигрантов. Отличительная черта в нашем случае – формулировка «место пребывания» пишется одним словом. Сама же справка о месте вашего пребывания выглядит вот так. В ней указано, что вы переселились из временно оккупированной территории, и на материке вам можно вручить корреспонденцию по определенному указанному вами адресу. Никаких пометок в ваш паспорт при этом не ставится. Вместо смены прописки у вас теперь есть эта справка, своего рода вкладыш в паспорт. Такой документ должен выдаваться вам совершенно бесплатно. Эта справка дается в день обращения. И сразу человек обратился, написал заявление и сразу же должен получить эту справку. Сказанное Аллой Чередниченко точь-в-точь -точь отвечает букве закона. Но на практике немало несоответствий. Кроме уже озвученного, мы, например, так и не увидели выполнение нормы закона о том, что справка о месте пребывания выдается гражданину в день его обращения. Нам для этого понадобилось пройти по одним и тем же чиновничьим кабинетам трижды. И все это время нас просили подождать, пока чиновники разберутся и вникнут в курс дела.